Да это стейков там. Я, если пакетики дадите, куда стейки ставить, они можете уже... дать, тесак есть. Все есть, мне только пакеты нужны, куда стейки уже ставить. Я уже Так, стейки милая, нарезаю. пакет. Так, на, сейчас, ладно. Йо, раз, два. Да. И мой воображаемый друг Валера. Трава у меня прикольно пошла расти наконец-то. Вот я долго, мне типа приходит каждую неделю косит. Она тут пошла ковром. Не, надо там волки мои. Заценил травы. Газончик. А вот это был вкус, я приехал. Надо всех по именам помнить. Нормально. Слушайте, у меня тут прям реально пионер лагерь.